Ну, что могу предложить, господа? 5 МП, 4 40-х, 1 38-й. Все, гранаты. Противопехотные, осколочные. Дают осечки. Примерно 50 на 50. Фаус-патроны 2. Извини, не проверял. Вот пистолеты есть. 4 Вальтера. 1 Парабеллум. Ручной пулемет Дегтярева. Считаю в масле. 4 ППШ. Машина тяжелая, но надежная, убойная. Слушай, откуда все это? Эхо войны.